Также сейчас занимаемся получением такого камина. Это печь-камин, которая будет установлена в модульном доме. С такой печкой можно отопить до 50 метров квадратных. На нем можно готовить, регулируя подачу тепла. Так, теперь на нем можно подогревать. В нем можно выпекать что-либо. Вот, пожалуйста, он огромный внутри такой имеет отсек. Ну или опять-таки подогревать еду. Здесь также внизу есть поддув, который довольно-таки легко регулируется. И эта дверца открывается. Здесь специальная емкость для золы. То есть вы дровишки сюда закинули, они у вас прогорели там. Зола осыпалась в эту емкость, вы ее вынули, выбросили, и дальше ей пользуетесь.